अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Сегодня, по благословению Аллаха, начинается Джалса Салана, ежегодное собрание Ахмадийской мусульманской общины в Германии. Джалса Салана начинается с моей проповеди. Пусть Аллах сделает это собрание общины благословенным в каждом аспекте, и пусть это собрание придаст новые силы нашей вере и вдохнет в нее новый дух. Собравшись на эту джалсу, мы всегда должны понимать о тех целях, ради достижения которых обетованный Мессия, мир ему, начал проводить эти собрания. Эти цели заключаются в том, чтобы, понимая истинный смысл баята, обета верности, укреплять и развивать свою веру и убежденность, чтобы любовь к Всевышнему Аллаху и святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, стали для нас выше любви ко всему другому. अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत तमाम दुनियावी मोहब्बतों पर हावी करना, नेकियों में तरक्की करना और कदम आगे बढ़ाना. Мы должны также развиваться и продолжать свое движение вперед в совершении добрых дел, внимательно слушая духовно развивающие, воспитывающие нравственность и дающие новые знания выступления, укреплять отношения любви и братства между членами общины, а также молиться за тех братьев и сестер, которые в течение этого года покинули этот мир, выполнив свой обет верности. साल के दौरान जो हमसे रुखसत होने वाले भाई हैं, बहनें हैं, उनके लिए दुआएं करना, जो अपना अहद बैत निभाते हुए हमसे जुदा हुए. बस इन 3 दिनों में इन मकासद को अपने पेश नज़र रखें, तभी हम इस जलसे के इनेकाद की बरक़ात से फैज़ पा सकते हैं. इसके साथ मैं ये भी कहूँगा कि इन मकासद के हसूल के लिए आप Мы должны помнить об этих главных целях этого ежегодного собрания в течение этих 3 дней, потому что только в этом случае оно принесет вам пользу.
Для изменения своего духовного состояния нужно много молиться. Нужно также молиться за каждого мусульманина Ахмади, где бы он ни жил, чтобы Всевышний Аллах охранял его. И особенно много надо молиться за мусульман Ахмади, живущих в Пакистане, потому что в Пакистане в настоящее время для них сложились очень трудные обстоятельства. Противники Ахмадията могут говорить и делать все, что они хотят. Пусть Всевышний Аллах даст им возможность и способность оставаться стойкими в своей вере, укрепит их веру и убережет их от всякого зла. И пусть Всевышний Аллах, приняв их пожертвования, явит им свои необыкновенные знамения. उनकी कुर्बानियों को कबूल फरमाते हुए खारिकादत तौर पर निशान दिखाए। आज के खुतबा के असल मज़मून की तरफ आने से पहले मैं जलसे सलाने के बारे में कुछ बाज़ इंतज़ामी बातें भी कहना चाहूँगा, इस पर तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। जलसे के इंतज़ामात की सरअंजामदही के लिए आप सब जानते हैं कि मुख्तलिफ शोबाजात होते हैं और हर शोबे का हर अफसर। Прежде чем перейти к основной теме своей проповеди, я хочу сказать несколько слов об организации Джалсы Салана. Как вам известно, для успешного проведения Джалсы Салана в ее оргкомитете имеются различные подразделения, и каждое подразделение возглавляет один человек, который назначен на это служение. Ему помогают люди, которые предлагают себя в качестве волонтеров для служения гостям Джалсы. Они служат абсолютно бескорыстно, только ради того, чтобы угодить Всевышнему Аллаху. Среди них есть и мужчины, и женщины, пожилые люди и дети. Каждый из них выполняет свои конкретные обязанности, и каждый участник Джалсы должен помогать им. अपने फ़राइज़ अंजाम देने वाला है। बस शामिलीन जलसा इन कारकुनान से मुकम्मल तौर पर ताउन करें। बाज़ उसूल व कवायद इंतज़ामात के लिए बनाए जाते हैं और बनाए गए हैं और जलसा के बेहतरीन इंतज़ामात के हुसूल के लिए बनाए गए हैं। बस अगर कोई कारकुन किसी मेहमान को इस तरफ तवज्जो दिलाता है तो इस पर अमल करने की कोशिश करें, ना कि इस बात पर किसी बात पर नाराज़ हो जाएं। कारकुनान को तो मैं पहले ही कह चुका हूँ और कि वो खुश अखलाक़ी से अपने फ़राइज़ अदा करें। दूसरी अहम बात, для успешной организации и проведения Джалсы существуют определенные правила. Например, если какой-то волонтер обратит внимание гостей на что-то, то они должны понять его и сделать то, о чем он их просит, и не сердиться на него. Волонтерам же я уже сказал, что они должны выполнять свои обязанности с улыбкой. Второе, что я хочу сказать, это будьте внимательны к тому, что происходит и находится вокруг вас. Потому что, несмотря на то, что мы уже приняли необходимые меры безопасности, какой-то порочный человек может предпринять попытку причинить общине вред. Противники Ахмадията не оставляют своих попыток нанести вред общине или причинить ей какое-либо беспокойство. Хотя мы предприняли все необходимые меры безопасности, но какой-нибудь человек может попытаться проникнуть обманным путем, поэтому сотрудничайте с людьми, которые обеспечивают вашу безопасность. Если они будут проверять вас даже 10 раз в день, то разрешайте им это делать, потому что они делают это не для того, чтобы оскорбить вас, а для вашей же безопасности. Если с кем-то приходит какой-то гость, то он будет пропущен только в том случае, когда это разрешит служба безопасности. Ему предстоит пройти такую же процедуру, которую проходят все участники Джалсы. Пусть Всевышний Аллах охранит всех участников Джалсы, и пусть Он сделает так, чтобы вы получили как можно большую пользу от этого собрания.
Сейчас я приступаю к основной теме сегодняшней проповеди, которая посвящена воспоминаниям о мучениках, которые, пожертвовав своими жизнями, заставляют нас задуматься об очень многом. और आज का मजमून भी खुतबा भी उन्हीं शहदा Имя первого мученика в сегодняшнем списке – уважаемый Халиль Ахмад Сахиб Саланги, сын уважаемого Насира Ахмада Салинги Сахиба. То, в каком порядке я привожу имена мучеников, не имеет никакого особого значения. Я рассказываю о них в том порядке, в каком я получаю о них информацию. Предки уважаемого Халиль Ахмад Сахиб Саланги были родом из деревни Кара, которая находится недалеко от Кадияна. Его дедушка по отцу Хазрат Мухаммад Бахшти, да будет доволен им Аллах, который был учителем, был сподвижником обетованного Мессии, мир ему. सुलंगी साहब शहीद के आबा व अजदाद का ताल्लुक कादियान के साथ गांव खारा था, वहाँ से है। Родственником мученика был также уважаемый Абдул-Кадыр Садагермаль Сахиб. После раздела страны на Индию и Пакистан они переехали в Гуджравала. Мученик, окончив колледж инженеров-электриков в Лахоре, 5 лет работал в энергетической службе Гуджравала, а потом начал помогать отцу в его бизнесе. А после смерти отца он начал свое дело. В 1997 году он переехал в Лахор. शहीद ने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग करने के बाद 5 साल वापडा में मुलाजमत की, फिर अपने वालिद साहब के साथ कारोबार शुरू कर दिया। В прошлом году он стал заниматься экспортом текстиля в США и уехал туда. До этого он долгое время занимался бизнесом в Пакистане. Он служил Ахмадийской общине Пакистана на разных должностях. Он был руководителем детской организации округа Гуджравала, был главой общины округа Гуджравала, главой организации Маджлис Ансурулла области Лахор, главой промышленного департамента общины округа Гуджравала и служил генеральным секретарем общины округа Лахор. Он стал мучеником в возрасте 51 год в мечети Даруль-Зикр. По благословению Аллаха он был мусси. के अलावा जनरल सेक्रेटरी ज़िला लाहौर की खिदमत भी अंजाम देते रहे। शहादत के वक्त इनकी उम्र 51 साल थी। अल्लाह ताला के फज़ल से मूसी थे। मस्जिद दारुल ज़िक्र में इनकी शहादत हुई है। शहीद एक माह कबल За месяц до своего мученичества он приехал в Пакистан по делам, связанными с его бизнесом. Он пришел в мечеть Даруль-Зикр для совершения пятничной молитвы. И после того, как на мечеть напали террористы, он вместе со многими людьми укрывался под лестницей. Когда Халиль Ахмад Сахиб Саланги увидел одного раненого, он попытался помочь ему укрыться под лестницей. Но в это время пули попали в правую часть его груди, и он долгое время, истекая кровью, лежал под лестницей. И по воле Всевышнего Аллаха он стал мучеником. После того, как террористы напали на мечеть, он позвонил своему старшему сыну Шуайбу Саланги, рассказал ему о происходящем в мечети и попросил всех молиться за них. Он был очень искренним человеком и всегда был первым в совершении финансовых пожертвований. Он с детства служил общине. Служение общине было его страстью. Он всегда был первым в финансовых пожертвованиях во всех начинаниях общины. Он опередил всех в финансовых пожертвованиях. На свои деньги он построил мечеть в квартале Багванпура, округа Гуджравала, и пожертвовал деньги на строительство офиса по регистрации проезжающих в гостевой дом в Раве. Он был трудолюбивым и очень честным и добрым человеком. Он уделял большое внимание воспитанию и образованию своих детей. Прежде чем начать какое-либо дело, он всегда обращался к халифу общины для получения разрешения и наставления. Он был беспримерным слугой Ахмадийского халифата. मेहनती और नेक इंसान थे। अपने बच्चों की तालीम और तरबियत की तरफ बड़ी तवज्जो देते रहे। हर काम शुरू करने से पहले खलीफा वक्त से इजाज़त और रहनुमाई लेते थे। खिलाफत की इताअत बेमिसाल थी। У него был бизнес в Пакистане, но по некоторым причинам я посоветовал ему начать свое дело в Америке. Он сразу прекратил свой бизнес в Пакистане и уехал в Америку. Он помог многим безработным людям, дав им работу.
तो लाहौर से उस Его жена рассказывает, что он был примерным отцом и мужем. Он всегда заботился о детях и о своей жене. Приходящий к нему и нуждающийся в его помощи человек никогда не уходил от него с пустыми руками. К нему приходили люди за советом, и он всегда давал очень хорошие советы. И поэтому в общине был создан промышленный департамент, который возглавил Халиль Ахмад Сахиб Саланги. На его лице всегда была улыбка, и он был человеком с очень живым сердцем. Когда ему поручалось какое-нибудь трудное дело, он всегда брался за него с радостью, говоря: «Иншаллах, если Аллаху будет угодно, все будет нормально». Всевышний Аллах наделил его особым качеством совершения самых трудных дел. Он был хорошим лидером и мягким со всеми. Он обладал очень высокой нравственностью. Он делал не только те дела, которые ему поручали, но и помогал другим в их делах. Например, когда секретарь Вакф Джадид просил его помочь собрать пожертвования, то он помогал ему, хотя это не являлось его делом. Когда четвертый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, объявил о начинании строительства мечети в Байтуль-Футух в Лондоне, он сразу же по факсу прислал обещание сделать пожертвование на эту мечеть, и он выполнил свое обещание. Чодри Мунавар Али Сахиб, секретарь отдела по общим делам, рассказывает, что во время Джалса Салана в Кадияне Халиль Ахмад Сахиба Саланги назначали ответственным за транспорт, и он очень хорошо справился с порученным ему делом и делал его с улыбкой на лице. Он был очень веселым человеком, и несмотря на то, что он уже жил в Америке, он специально приехал в Пакистан для того, чтобы выполнить это служение. И он очень хорошо решил все транспортные вопросы и организовал поездку людей из Пакистана на Джалсу в Кадиян. अमेरिका शिफ्ट होने के बावजूद 2009 का जो जलसा हुआ है उसमें पाकिस्तान आए और अपने इस काम को बड़ी खुशउस्लूबी से अंजाम दिया। रब्बा के कादियान जाने वाले लोग थे, उनकी मदद की। Мы, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, были знакомы с ним очень давно, начиная с того времени, как мы вместе работали в организации Худам аль-Ахмадия. Он являлся образцом подчинения и сотрудничества с центром общины. Когда бы его не позвали для служения общине, он сразу приходил, не думая о своем бизнесе, хотя обычно бизнесмены не оставляют свой бизнес. Перед тем, как поехать в Пакистан, он прилетел в Лондон для встречи со мной. Я предупредил его о том, что сейчас в Пакистане сложились очень трудные обстоятельства для общины. Но Всевышний Аллах предопределил ему стать мучеником. Он очень беспокоился о том, что потомки тех людей, которые первыми приняли обетованного Мессию, мир ему, и очень хорошо служили общине, не служат общине так, как это делали их предки. Мне он тоже говорил об этом. Когда я спрашивал его о чем-то, то он очень честно и хорошо отвечал мне на мои вопросы. और बाद मामलात मेरे पूछने पर बताए भी और उनके बारे में बड़ी अच्छी और साहिब राय भी दी इन्होंने। राय देने में बहुत अच्छे थे। ये एक Бывший амир округа Гуджаравала написал мне, что Саланги Сахиб часто говорил, что он отдает предпочтение Ахмадийскому халифату перед всем другим. В 1974 году, когда некоторые члены его семьи проявили слабость, он был в очень юном возрасте. Он покинул свою семью и пошел к амиру Сахибу Абдурахману, у которого собрались члены Ахмадийской общины, и он служил общине в охране. Он произвел на амир Сахиба очень хорошее впечатление. Амир Сахиб также сказал, что он совершал большие финансовые пожертвования на пути Аллаха. Однажды община хотела купить участок земли стоимостью 5 миллионов рупий, и он сказал, что даст эти деньги, но эта сделка не состоялась из-за того, что хозяин передумал продавать свой участок. Но после этого община нашла дом стоимостью 4 миллиона 400 тысяч рупий, и Саланги Сахиб пожертвовал общине эти деньги. Сейчас этот дом используется в качестве гостевого дома общины Гуджаравала. До этого он делал очень большие пожертвования на строительство мечети. И он никогда не говорил, что только что уже сделал пожертвование.
Во время столетнего юбилея Ахмадийского халифата гостевой дом в Кадияне был построен на пожертвование общины Кадияна. Саланги Сахиб пожертвовал на это 1 миллион рупий. Он также пожертвовал много денег на ремонт гостевого дома Худам-уль Ахмадия в Раве. Таким образом, он всегда был первым в финансовых пожертвованиях. Он также всегда был первым в пожертвованиях своего времени. Он очень уважал служителей общины и людей, посвятивших свою жизнь служению общины, и никогда не гордился своим богатством. Сколько бы много богатства у него ни было, он никогда не выказывал своего превосходства над другими людьми. Имя следующего мученика — уважаемый Чодри Иджаз Насрулла хан Сахиб, сын уважаемого Чодри Аздулла хан Сахиба. Мученик был племянником Чодри Зафрулла хан Сахиба. Бывший амир округа Лахор, Чодри Хамид Насрулла хан Сахиб, был его кузеном. Он стал мучеником мечети Байтуль-Нур, Модл-Таун. और चौधरी हमीद नसरुल्लाह साहब खान साहब जो साबिक अमीर जिला लाहौर हैं उनके चाचा भाई थे। बैतुल नूर मॉडल टाउन में इनकी शहादत हुई है। Он совершил большое служение общине. Всевышний Аллах даровал ему возможность работать с 4 халифами. Его отец, Чодри Асадулла хан Сахиб, в свое время был амиром округа Лахора. Начальное образование мученик получил в Кадияне. Школу и бакалавриат он окончил в Лахоре. Затем он окончил Лондонский колледж права по специальности адвокат. Непродолжительное время он работал в Лондоне, а потом из-за болезни отца он по указанию третьего халифа обетованного Мессии вернулся в Пакистан и жил в Исламабаде. В 1984 году он вышел на пенсию, и после этого он целиком посвятил себя служению общине. Он работал на разных должностях. Он был амиром общины Исламабада, заместителем амира округа Лахор, членом суда общины, членом комитета по фикху. Он стал мучеником в 83 года в мечети Даруль-Зикр. По благословению Аллаха он был муси. Утром того дня, когда он стал мучеником, он, выйдя из своей комнаты, сказал, что он чувствует слабость. Потом он позавтракал и сказал сыну, что поедет в мечеть к 12 часам. Сын спросил, почему так рано? Что вы там будете делать? Он ответил, что не хочет перешагивать через людей, чтобы сесть в первый ряд. Он поехал в мечеть вместе со своим сыном и внуком. Когда они приехали в мечеть, сын сказал ему, что он должен пойти на службу по делам общины, и поэтому он оставляет с ним внука. Обычно он так и делал, но в этот раз он сказал своему сыну, чтобы он взял его внука с собой, и поэтому сын посадил его внука рядом с другим человеком. И таким образом Всевышний Аллах спас жизнь его сына и внука. Мученик сидел на стуле в первом ряду рядом с михрабом, когда террористы открыли очень сильную стрельбу, и много пуль попало ему в живот. Один человек рассказал мне, что амир Сахиб сказал ему: «Уходите в безопасное место». Он ответил ему, что он попросил у Всевышнего Аллаха даровать ему мученичество. И таким образом его и амир Сахиба нашли лежащими рядом, после того, как они стали мучениками. Маулви Башаруддин Сахиб видел сон, в котором с неба спустилась большая белая машина, и из нее раздался голос: «Я приехал забрать вас». И на этом сон закончился. Обычно после совершения намаза Иша он ложился спать. Потом он просыпался в 1 час ночи и читал намаз Тахаджуд, и читал дуа, обращался к Аллаху с мольбами. Он всех просил молиться за то, чтобы конец его жизни был хорошим. रात को ईशा की नमाज पढ़कर जल्दी सो जाते थे और रात 1 बजे उठ जाते थे, फिर नमाज तहज्जुद और दुआओं में मशगूल। Он очень сильно любил Ахмадийский халифат. Он всегда хвалил всех служителей общины и говорил, насколько прекрасной является наша община, в которой люди, сделав свои дела, служат общине. Сидя с людьми, он всегда проповедовал Ахмадият и всегда заканчивал свой разговор словами: «Если мои слова обидели кого-то, то прошу меня извинить». Он взял на себя содержание одного сироты. В его доме работал один молодой человек из Раввы в качестве помощника, и когда он узнал о том, что он получил только 7-летнее образование, он сказал своей жене,
что вы должны дать ему такое же образование, которое вы даете своим детям. Об этом рассказал его сын, а также написал еще один человек. По благословению Аллаха он был муси, и с детства он часто повторял: «О Всевышний Аллах, Ты дал мне возможность стать муси, и дай мне возможность выполнить мое обещание». И за 3 года до своего мученичества он выплатил все, что он обещал в качестве завещания со своего мученичества. За несколько дней до своего мученичества он сделал все пожертвования, которые он обещал сделать в этом году. चुनांचे ऐसा ही हुआ और अल्लाह ताला ने शहादत से 3 साल पहले इनको अपनी जायदाद पर वसीयत की अदायगी की तौफीक अता फरमा दी और शहादत से चंद रोज़ पहले अपने सारे चंदे अदा कर दिए। Когда он работал в регистрационной палате Пакистана, ему на рассмотрение попала папка премьер-министра Пакистана Зульфикара Бхутто. Сын его рассказывает, что когда он увидел в этой папке какие-то нарушения закона, он сказал, что в этой папке есть нарушение закона, и поэтому он не может дать своего одобрения и вернул эту папку. Премьер-министр Зульфикар Бхутто очень сильно разгневался и еще раз послал ему папку со своей угрозой: или вы примете к рассмотрению это дело, или я приму по отношению к вам очень строгие меры. Чодри Сахиб никогда не скрывал того, что он является мусульманином Ахмади, и он никогда не упускал возможности призывать к Ахмадияту. И премьер-министр тоже знал, что тот является мусульманином Ахмади, и поэтому в своей угрозе он очень плохо выразился в адрес Зафарулла хан Сахиба. और मौका और माहौल के मुताबिक तबलीग भी करते थे। उनको ये भी पता था वज़ीर-ए-आज़म साहब को भी अहमदी है, क्योंकि उसने बाज़ अल्फाज चौधरी खान साहब के बारे में भी गलत किस्म के इस्तेमाल किए थे इस मामले में। Когда об этом узнал третий халиф, он, помолившись, сказал: «Хорошо, пусть Чодри Сахиб проявит мужество, а если он боится, то пусть подает в отставку». И когда Чодри Сахиб получил это сообщение третьего халифа обетованного Мессии, он сказал: «Будь что будет, я никогда не подам в отставку». Он написал премьер-министру очень длительное письмо: «Если я подам в отставку, то кто-то поймет это так, что я хочу что-то скрыть. Но я ничего не хочу скрывать. И поэтому я решил, что я никогда не уйду в отставку». После этого он получил уведомление об отстранении от службы. Он написал об этом третьему халифу обетованного Мессии с просьбой помолиться за него. И он помолился за него. И Чодри Сахиб рассказал, что на следующее утро, когда он вышел из мечети после утренней молитвы, он встретился с амиром Чодри Абдул-Хак Сахибом, который сказал ему, когда он молился за него, он слышал голос: «Отдыхайте и наслаждайтесь». И когда закончилось время премьер-министра Зульфикара Бхутто, и к власти пришел режим Зия-уль-Хака, его люди обыскали все офисы и нашли в одном из них эту самую папку. И когда они поняли, что Чодри Сахиба уволили незаслуженно, они сразу восстановили его на прежней должности. И они сказали ему, что те 2 года, которые вы не работали после увольнения, будут засчитаны вам как отпуск. И таким образом исполнился сон амира Чодри Абдул-Хак Сахиба. И насколько удивительно дело Аллаха, его уволил противник Ахмадията и вернул на прежнюю должность также противник Ахмадията. अजीब काम है कि अगर किसी मुखालिफ अहमदियत ने इनको बरतरफ किया तो बहाली भी मुखालिफ अहमदियत से करवाई। Его сын рассказал, что органы власти Лахора за несколько дней до его мученичества сказали Чодри Сахибу: «Поменяйте маршрут и номера своей машины». Он ответил: «Хорошо, сделайте это». Они также сказали ему: «Иногда пропускайте пятничную молитву». Он сказал им: «Я никогда не буду пропускать пятничную молитву. Что может сделать нам враг? Он может убить и сделать нас мучениками». Имя следующего мученика — уважаемый адвокат Чодри Хафиз Ахмад Кахул Сахиб.
сын уважаемого Чодри Назир Ахмад Сахиб Сиалкоти. Мученик был родом из Сиалкота. Он занимался адвокатской практикой сначала в Сиалкоте, потом в Лахоре. Он работал адвокатом в Верховном суде Пакистана. Он стал мучеником в возрасте 83 лет в мечети Даруль-Зикр в Модл-Таун. Во время нападения террористов он находился в главном зале мечети. Пули террористов попали ему в грудь. Было предпринято много попыток восстановить его дыхание, но все они оказались безуспешными, и он получил степень мученика. Уважаемый генерал-майор в отставке Насир Сахиб – мученик. Уважаемый Мухаммад Галиб Сахиб – мученик. Уважаемый Чодри Иджаз Насруллахан Сахиб – мученик. Все они были родственниками Хафиз Сахиба. Мученик был очень мягок по своей природе. Он никогда никого не ругал, он очень хорошо относился к своей прислуге, регулярно совершал все молитвы, часто приходил в мечеть на намаз пешком. Один из его сыновей, Насир Ахмад Кахлу Сахиб, является заместителем амира общины Австралии. Мученик был очень хорошим человеком. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Один человек написал, что он бесплатно защищал в суде бедных людей и помогал им материально. Когда во время режима военной диктатуры в Пакистане женская организация общины выпустила анкету с вопросом «5 святых», и по этой причине против них было выдвинуто обвинение, он был их защитником в суде. Многие мусульмане и Ахмади пришли к нему домой, чтобы высказать свои соболезнования его семье. Свои соболезнования его семье выразили также некоторые противники Ахмадията. Секретарь мученика рассказал, что ему позвонил один судья и очень долго выражал свои соболезнования. И когда секретарь попросил его молиться за мученика, этот судья сказал: «Я могу выражать свои соболезнования, но я не могу за него молиться». Посмотрите, до чего доходят люди в своей слепой ненависти к Ахмадияту. कि आप इनके लिए दुआ करें, उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ करें। तो जज साहब का जवाब था, तअस्सुब की इंतहा आप देखें। Он регулярно читал пятничную молитву в мечети Байтуль-Нур в Модл-Таун. Несмотря на то, что у него было слабое зрение, он всегда приходил пешком на намаз Магриб в мечеть своего квартала. Он красивым голосом читал священный Коран целыми часами. Когда его внучки сообщили, что он стал мучеником и поднялся на небо, она спросила: «А сидя на небе, тоже читает Коран?» Каждому мусульманину Ахмади, воспитывая своих детей, надо показывать такой пример. Имя следующего мученика — уважаемый Чодри Имтаз Ахмад Сахиб, сын уважаемого Чодри Нисар Ахмад Сахиба. Дедушка мученика, уважаемый Чодри Мухаммад Бутта Сахиб из Бини Мухарма, округа Гуджрапура, дал обет верности в 1935 году. Он был единственным мусульманином Ахмади в деревне, и вся деревня была против него. После его смерти богословы подняли шум, раскопали его могилу, и его похоронили в его собственной земле. После раздела страны на Индию и Пакистан, семья мученика переехала в одну из деревень округа Сахивал. В 1972 году его отец приехал в Лахор. Чодри Имтияз Ахмад Сахиб стал мучеником в возрасте 34 года. По благословению Аллаха он был муси. Он служил общине в качестве помощника главы общины округа, главой отдела по воспитанию новообращенных округа, главой детской организации и секретарем отдела по распространению литературы своего квартала. Он стал мучеником в мечети Даруль-Зикр. Он стоял у ворот у главного входа в мечеть, и когда приехали террористы, он попытался задержать их, но они начали стрелять, и пули попали ему в голову и грудь. И в результате этого он стал одним из первых мучеников. सानिया के अवलीन शोहदा में शामिल हुए। शहीद के एहलिया ने बताया कि मसूफ का अपना ज़ाती कारोबार था, लेकिन он всегда был первым в своем служении общине.
Он был представителем Лахора в шуре общины. С самого детства он участвовал в служении общины с большим желанием. Он принимал очень активное участие в праздновании 100-летнего юбилея Ахмадийского халифата. Он очень хорошо выполнял свои обязанности в качестве охранника мечети. Он регулярно совершал коллективные молитвы. У него осталось 2 детей, и они оба вакфино. Все служители общины его очень уважали. Он обладал качествами лидера. Он мечтал посвятить себя служению общины. И он всегда служил общине, считая себя уже посвятившим свою жизнь служению общины. На первой странице его дневника нашли запись: «Трус умирает много раз, а храбрый — 1 раз». Когда одна из сестер, которая живет в Америке и которая недавно приезжала в Пакистан, попросила его что-нибудь написать в свой дневник, он написал следующее стихотворение: «Эту особенную любовь и преданность к Аллаху и Его пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, мы получили благодаря молитвам Мессии». Его жена рассказывает, что мученику много раз снились сны, из которых можно было понять, что у него осталось очень мало времени. Он говорил ей, что она должна крепко стоять на своих ногах, и он организовал для нее бизнес. Он всегда совершал молитву тахаджуд, и утренний намаз он всегда читал со своим отцом в намаз-центре. Жена рассказывает, что один раз, когда он пришел домой из мечети Даруль-Зикр в половине 1-го ночи и встал утром на намаз в половине 4-го, жена сказала ему: «Вы должны отдыхать хотя бы иногда». Он ответил: «Я не беспокоюсь об отдыхе в этом мире, я беспокоюсь об отдыхе в мире будущем». Имя следующего мученика — уважаемый Иджаз Зуль-Хак Сахиб, сын уважаемого Рахмат Хак Сахиба. Он был родственником Хазрата Илах Бахш Сахиба, сподвижника обетованного Мессии, мир ему. Мученик родился в Патиала, округа Амритсар. Его отец работал на железной дороге и жил в Лахоре. Он занимался ремонтом электротехники на улице Халроуд, Лахора. За несколько дней до своего мученичества он поступил на работу на частный спутниковый канал телевидения в качестве техника оборудования спутниковой связи. Он стал мучеником в возрасте 46 лет. Он испил чашу мученичества в мечети Даруль-Зикр. Утром того дня, когда он стал мучеником, по спутниковому каналу МТА, мусульманское ахмадийское телевидение, передавали запись обета верности в день 100-летнего юбилея Ахмадийской общины. И Иджаз Зуль-Хак Сахиб, покрыв голову полотенцем, вслед за главой общины, 5-м халифом обетованного Мессии, стал повторять слова обета. И когда его жена увидела это, она тоже стала повторять слова обета. Он часто совершал пятничную молитву в мечети Даруль-Зикр. В этот день он приехал на пятничную молитву прямо с работы. Он сидел под лестницей во дворе мечети. Когда в мечеть ворвались террористы, он сразу позвонил домой и сказал своему старшему брату: «Немедленно приходите в мечеть Даруль-Зикр с оружием». И после этого он по телефону вел репортаж о происходящем в мечети для спутникового канала, на котором он работал. В это время в него попали пули террористов, и он стал мучеником. Его семья рассказала, что он был очень общительным и сострадательным человеком. Он помогал всем людям и был очень дружелюбным. Он регулярно делал пожертвования и всегда был одним из первых в любом начинании общины. В свое время он был главой детской организации общины своего района. И нынешний глава детской организации общины рассказал, что когда он отвозил и привозил детей на субботники общины, он специально благодарил его за ту возможность, которую он предоставил им, чтобы они могли служить общине. Следующий мученик — уважаемый шейх Надим Ахмад Тарик Сахиб, сын уважаемого шейх Мухаммад Манша Сахиба. Предки мученика были родом из Чиньота. По делам бизнеса они переехали в Калькутту. После 1947 года его отец переехал из Калькутты в Дакку. И оттуда в 1971 году он переехал в Лахор. Жена уважаемого мученика родом из Калькутты. Дедушка его жены, уважаемый Сейд Мухаммад Юсуф Сахид Бани, был младшим братом уважаемого Садик Бани Сахиба из Калькутты. Мученик после окончания курса бакалавра по бизнесу начал свой бизнес, связанный с запчастями автомобилей. Он стал мучеником в возрасте 40 лет. По благословению Аллаха он был муси и стал мучеником в мечети Даруль-Зикр. Он всегда совершал пятничную молитву в Даруль-Зикр и оставался в ней до моей пятничной проповеди.
दायां बाजू बहुत говорит सूजा пятый हुआ халиф था, обетованного बाकी किसी Мессии, को नहीं и था। уходил домой после हालत ख्याल यही है проповеди. कि गोली लगी है, बाजू में खून В этот बहने день लगा। он сидел рядом с Амир Сахибом. Когда нашли его тело, у него не было никаких ранений, кроме сильно распухшей руки. Вероятно, он стал мучеником из-за большой потери крови. Он был очень миролюбивым, добрым и очень мягким человеком. У него была привычка звонить с работы домой и спрашивать детей, совершили ли они молитву. Это является обязанностью каждого отца, которую он должен выполнять. Благодаря этому дети становятся поклоняющимися Аллаху и обращающимися к Аллаху с мольбами. Для совершения коллективного намаза он проезжал на своем мотоцикле 4 километра. Хотя нам кажется, что 4 километра это немного, но в Лахоре очень большие пробки, и поэтому было очень непросто. Он регулярно читал молитву Тахаджуд и очень активно делал финансовые пожертвования во все начинания общины. Он всегда совершал пожертвования на нужды мечети. Когда бы у него не попросили мотоцикл на нужды общины, он всегда давал его, а сам уезжал по своим делам на моторикше. Он постоянно служил людям, и его семья всегда была одной из первых во всех финансовых пожертвованиях. Имя следующего мученика — уважаемый Амир Латиф Прача Сахиб, сын уважаемого Абдул Латиф Прача Сахиба. Отец мученика был родом из города Саргода. Его отец был активным членом комитета управления общины Саргоды. Он поддерживал очень тесные контакты с третьим халифом обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах. Когда Хузур приезжал в Джаба, он часто останавливался в доме отца мученика, уважаемого Абдул Латиф Сахиба. Он обязательно останавливался в его доме хотя бы ненадолго. Дедушка отца мученика по материнской линии, Бабу Мухаммад Амин Сахиб, дал обет верности первому халифу обетованного Мессии. Да будет милостив к нему Аллах. Мученик получил начальное образование в Саргоде, окончил магистратуру по бизнесу в Лахоре. Он совершал регулярные пожертвования и раздавал милостыню нуждающимся. Он постоянно оказывал услуги уважаемым членам общины. Он служил в общине, помогая покойному амиру общины округа Саргода Мирзе Абдул-хан Сахибу. Во время нападения террористов он позвонил брату и сказал: «Вокруг меня лежат тела мучеников». На лице и плечах мученика были видны следы приклада автомата. Возможно, он боролся с террористом, или тот хотел проверить, жив он или нет. Террористы ударяли людей прикладом автомата, чтобы узнать, живы они или нет. В руки мученика попали осколки гранаты. Он стал мучеником под лестницей мечети Даруль-Зикр. Он был честным и справедливым человеком, которому доверяли многие люди. Зная его как очень честного человека, которому можно доверять, многие ювелиры давали ему на хранение золото и ювелирные украшения на сумму до 15 миллионов рупий. Он никогда не скрывал, что является мусульманином Ахмади. Его отец болел долгое время, и он очень хорошо ухаживал за ним. Его мама тоже болела, и он также очень хорошо ухаживал за ней. Он очень активно совершал финансовые пожертвования на нужды общины и часто раздавал милостыню нуждающимся, чтобы никто не видел этого. Он привозил больных из города, в котором родился, в больнице Лахора, и брал на себя их содержание и лечение. Он любил делать пожертвования, регулярно совершал намаз и читал священный Коран. Его близкие рассказывают, что его часто можно было видеть читающим молитву Тахаджуд и священный Коран. Мать мученика рассказывает, что она уже долгое время видела во сне своего покойного мужа. Женщина, которая работает в его доме в качестве прислуги, рассказала, что за несколько дней до того, как он стал мучеником, он купил 4 женских комплекта длиннополой рубахи и шаровар для своей мамы. Она сказала ему, что у нее их много, но он ответил: «Мама, я не знаю, сколько мне осталось жить, поэтому носите эту одежду». Имя следующего мученика — уважаемый Мирза Зафар Ахмад Сахиб, сын уважаемого Мирзы Савдара Джанг Хамаюн. Мученик родился в 1954 году в городе Манди, Бахауддин. Его семья приняла Ахмадият в период правления обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах. Баят его дедушки Мирзы Назира Ахмад Сахиба был принят благословенной рукой обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах. Мученик окончил школу в Лахоре, затем он поступил в университет города Лайлпур. Проучился там 2 года, и из-за финансовых проблем был вынужден прекратить учебу в этом университете и переехать в Карачи. Там он получил диплом механика. После этого он
проучился еще 1 год и потом начал работать механиком. После этого он уехал в Японию, и начиная с 1981 года он 21 год проработал инженером-монтажником солнечных батарей. В это время он также служил общине. Когда миссионерский центр общины в Токио был закрыт, то в качестве центра общины использовался его дом. В 1983 году он временно работал в Корее, служа общине. В 1985 году он был представителем японской общины на ежегодной Джалса Салана в Великобритании. В 1993 году он поднялся на одну из самых высоких гор Пакистана и там провозгласил азан, призыв на молитву. В 1999 году он и его жена были представителями общины Японии при закладе первого камня в основании мечети Байтуль-Футух в Лондоне. Он был главой общины Токио, финансовым секретарем общины Токио и с 2001 по 2003 год был заместителем амира общины Японии. Однажды 4-й халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, видя те образцы богобоязненности и повиновения, которые явил Мирза Зафар Ахмад Сахиб, сказал: «Пусть Аллах сделает так, чтобы вся община Японии последовала примеру Мирзы Зафара Ахмад Сахиба». Работая в течение 21 года в Японии, он не прекращал учиться. В 2003 году он переехал в Пакистан и жил в деревне. Его дом был центром намаза. Он стал мучеником в возрасте 56 лет. По благословению Аллаха он был муси. Он стал мучеником в мечети Дарун-Зикр. В этот день, как обычно, он сидел рядом с имамом в первом ряду. Пуля попала ему в голову, в его руку попали осколки гранаты, и он стал мучеником. Его жена рассказывает, что он очень сильно любил Ахмадийский халифат, и он всегда, когда был в Лондоне, старался читать намаз, стоя за халифом. Он очень внимательно слушал проповеди халифа. Если по какой-то причине он не мог прослушать проповедь в прямом эфире, он не успокаивался до тех пор, пока не прослушивал запись проповеди хузура. Его жена рассказывает, что он был живым воплощением слов «любовь ко всем, ненависть ни к кому». Он с уважением относился ко всем, к детям, пожилым людям, мужчинам и женщинам. Он был человеком, которому доверяли люди. Он всегда выполнял свои обещания. Если он делал пожертвования, то он жертвовал много. Он жил простой жизнью. Он был любящим мужем. Его жена рассказала, что он исполнял ее малейшие желания. Когда она уставала, он готовил пищу. Он не имел привычки жаловаться. Алик Мунир Ахмад Сахиб написал мне, что когда Мирза Зафар Ахмад Сахиб приехал в Японию, он еще был не женат. Он был простым и малоразговорчивым человеком с чистой душой. Он был целиком поглощен страстью служению религии. Он всегда очень активно стремился к достижению своей цели. Он обладал высокой степенью повиновения Ахмадийскому халифату и общине. Он был одинаков в общении со всеми служителями общины, независимо от занимаемого ими положения. Он относился ко всем с уважением. Он никогда не отказывался от служения общине. Каждый год он получал звание «Лучший служитель общины Японии», и многие люди по-хорошему завидовали ему. Когда ему поручали какое-нибудь дело, то он выполнял его честно и очень хорошо. До отъезда в Японию он решил для себя, что он посвятит себя служению общине. Макфур Ахмад Мунир Сахиб, который сейчас живет в рабве, но раньше работал в Японии, пишет, что по благословению Аллаха служение мученика общине было ничуть не меньше, чем служение человека, посвятившего свою жизнь служению общине. Он являлся примером для всех членов общины. Он был первым в любом деле, в финансовых пожертвованиях и пожертвованиях своим временем на служение общины. Он был добровольным проповедником общины, он был финансовым секретарем общины Японии, главой общины Токио. Он очень любил Ахмадийский халифат и очень тщательно совершал молитвы со слезами на глазах. Он любил всех людей. Узнав о чьем-либо мученичестве или страданиях, он плакал.
ऑनरेरी मुबल्लिग थे सेक्रेटरी माल Имя следующего мученика – уважаемый Мирза Махмуд Ахмад Сахиб, сын уважаемого Акбара Али Сахиба. Мученик был родом из Бадо-Малхи, округа Наровал. Его дедушка по отцу, Хазрат Анаид Ула Сахиб, да будет доволен им Аллах, был сподвижником обетованного Мессии, мир ему. Мученик работал на телефонной станции и вышел на пенсию в 2008 году. Он 35 лет жил в Лахоре и стал мучеником в возрасте 58 лет в мечети Байтуль-Нур, Модл-Таун. В тот день он сидел во втором зале мечети, когда пули террористов попали ему в голову, и он стал мучеником. Члены его семьи рассказали, что он активно служил общине и уделял этому служению много времени. Он был очень простым, мягкосердечным и трудолюбивым человеком. Его сын, Кесер Махмуд Сахиб, в этот день выполнял обязанности охранника мечети, и он остался жив. За 4 дня до того, как Мирза Махмуд Ахмад Сахиб стал мучеником, его жене приснился сон, в котором она видела очень красивый сад с красивым дворцом. В этом саду текли ручьи, и ощущалось очень приятное дуновение ветерка. И он сказал ей: «Я построил для вас дом, это мой дворец, я буду жить в нем». В этом дворце ощущался очень приятный аромат. Имя следующего мученика – уважаемый шейх Мухаммад Акрам Адхар Сахиб, сын уважаемого шейх Шамсудин Сахиба. Отец мученика был родом из Чангравала, округа Саргода. После того, как от чумы умерли все его родственники, он переехал в город Метранджах, округа Саргода. Отцу мученика посчастливилось массировать ноги обетованного Мессии, мир ему, и обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах. Но он дал обет верности только во время обетованного реформатора. Тесть мученика, уважаемый Ходжа Мухаммад Шариф Сахиб, да будет доволен им Аллах, был сподвижником обетованного Мессии, мир ему. Благодаря проповедованию отца мученика, Ахмадият вошел в семью Абдул-Хак Сахиба, который долгое время, вплоть до самой смерти, был амиром Саргоды. Братом мученика был Маулви Атаулахан, дервиш Кадияна. Уважаемый Мунир Ахмад Мунавар, миссионер общины, который работал в Великобритании, а сейчас работает в Польше, является племянником мученика. Он стал мучеником в возрасте 66 лет в мечети Даруль-Зикр. Он сидел в главном зале мечети на стуле. Во время нападения террористов он последним встал со своего стула, и в это время пули террориста попали ему в голову и в ребра, и он стал мучеником. Его близкие рассказали, что мученик за 3 месяца до своего мученичества говорил, что его время уже пришло, и за несколько дней до своего мученичества он перестал говорить. Его сноха рассказала, что она видела во сне зал в офисе Маджлис Ансурулла в Равве, который она никогда не видела, и ей дали в этом зале 3 подарка, и она привезла их в Лахор. Заупокойные молитвы по всем мученикам проходили в зале офиса Маджлис Ансурулла в Равве. Страстью мученика был призыв к Ахмадияту. Он ездил в ближайшие от Лахора деревни и занимался проповедованием Ахмадията. Он всегда брал с собой газету «Аль-Фазл». Он был ярым противником курения. Идя по улице, он говорил всем курящим, что они должны бросить курить. Он их угощал чем-нибудь, призывая их бросить курить. Он регулярно читал намаз Тахаджуд. Его никах, обряд бракосочетания, состоялся благодаря его добрым качествам, поклонению Аллаху и призыв к Ахмадияту. Он постоянно обращался к Аллаху с мольбами. Он много молился за других людей, произнося их имена. Он регулярно совершал пожертвования. Получив свою зарплату, он сразу отдавал часть своей зарплаты на пожертвования. Это и есть правильный способ совершения пожертвований, а не то, когда люди становятся должниками в своих пожертвованиях, и когда им говорят об этом, они обвиняют финансового секретаря в том, что он не напоминал им о необходимости совершать пожертвования. Пожертвования должен совершать каждый человек. Во время столетнего юбилея Ахмадийского халифата его статья заняла 1-е место. Имя следующего мученика – уважаемый Мирза Мансур Бек Сахиб, сын уважаемого Мирзы Сарвара Бек Сахиба. Предки мученика были родом из Амритсара. Его дядя Мирза Мунавар Бек Сахиб принял Ахмадият до 1953 года, и в 1985 году он стал мучеником. У Мирзы Мансур Бек Сахиба был свой магазин тканей. Он стал мучеником в возрасте 29 лет. По благословению Аллаха он был муси. Он служил общине в отделе распространения книг, был главой Тахрик-эль-Джадид своего квартала и главой отдела по общим вопросам. Он испил чашу мученичества в мечети Байтуль-Нур в Модл-Таун.
Руководитель организации Худам аль-Ахмадия в 11 часов утра того дня напомнил ему, что он должен прийти в мечеть, чтобы заступить на ее охрану. Он ответил: «Не беспокойтесь, если надо будет, то я первым приму на себя пули». В этот день он служил волонтером по проверке входящих в мечеть людей. Он стоял у центрального входа в мечеть и был руководителем охранников. Когда террористы начали стрелять, в него попали первые пули террористов, и он стал мучеником на своем посту. Утром того дня мученик рассказал свой сон. «Кто-то бил меня, и за мной гнались черные собаки». Мученик был служителем общины, и он являл образцы повиновения. Он обладал мягкой природой, был улыбчивым человеком и регулярно совершал пятикратную молитву. Его жене 26 лет. Они недавно поженились, и она беременна. Пусть Всевышний Аллах дарует им доброе и здоровое потомство, которое проживет долгую жизнь. Пусть Аллах сделает так, чтобы его жена и мать увидели все радости, связанные с этими потомками. Имя следующего мученика — уважаемый Миян Мухаммад Мунир Ахмад Сахиб, сын уважаемого Маулви Абдус-Салам Сахиб Умара. Мученик был внуком первого халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. Он родился 11 октября 1940 года в доме своего дедушки Хазрата Маулви Мир Мухаммад Саид Сахиб, да будет доволен им Аллах, в городе Хайдарабад-Дакан. Обетованный Мессия, мир ему, разрешил ему принимать баяты, обеты верности, от его имени. И многие люди, которые были его последователями, приняли Ахмадият. Он окончил курс бакалавра и в 1962 году переехал в Лахор. Мученику было 70 лет, когда он испил чашу мученичества в мечети Байтуль-Нур в Моделтаун. Он сидел во дворе мечети рядом с генералом Насир Сахибом. Во время нападения террористов мученик вошел в мечеть и сел в первый ряд мечети. Когда люди хотели закрыть дверь мечети, террорист вставил ствол своего автомата в щель между дверью и дверным проемом и начал стрелять. И первые пули попали в Миян Мухаммад Мунир Ахмад Сахиба. За 10 лет до своего мученичества он видел сон, в котором рядом с могилой второго халифа Хазрат Умар Фарука, да будет доволен им Аллах, была выкопана еще одна могила, и когда он спросил о том, чья это могила, было сказано, что это его могила. После его мученичества стало ясно, что это действительно была его могила, поскольку он был потомком Хазрата Умар Фарука, да будет доволен им Аллах, и они оба стали мучениками в мечети. После того, как он стал мучеником, его дочь видела сон, в котором пришел ее уважаемый отец и попросил навести порядок в его комнате. И их служанка сделала это. И через некоторое время к ним пришли гости, и они захотели увидеть эту комнату. Сын мученика, уважаемый Нуруль Амин Ваасиф Сахиб, рассказывает, что в то время, когда хотели прочитать никах, совершить обряд бракосочетания его отца, некоторые люди начали говорить, что он не дал обет верности третьему халифу обетованного Мессии. И когда это дошло до третьего халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, он с большой любовью сказал, что ему не надо повторять обет верности, потому что он является внуком того человека, который был первым, давшим баят обетованному Мессии, мир ему, и который был очень дорогим обетованному Мессии, мир ему. И после этого никах Миян Мухаммад Мунир Ахмад Сахиба прочитал Хазрат Маулана Абу Алята Сахиб Джаландри. Один из родственников мученика рассказал о том, что Миян Мухаммад Мунир Ахмад Сахиб, мученик, относился хорошо ко всем людям, помогал бедным, был очень гостеприимным человеком и ухаживал за больными людьми. Когда мученик жил в провинции Синд, он помогал организовывать свадьбы бедных девушек и брал на себя все расходы на их образование. Его качество гостеприимного человека проявлялось очень ярко. Если к нему в гости приходил какой-нибудь человек, то он не отпускал его, не покормив. Он регулярно совершал намаз тахаджуд. Имя следующего мученика — уважаемый доктор Тарик Паши Сахиб, сын уважаемого Чодри Юсуфхан Сахиба, отец мученика родом из Шакаргара. Он первым в своей семье дал обет верности и вошел в лоно Ахмадията. По приказу второго халифа обетованного Мессии, он был смотрителем земли в провинции Синд. Мученик родился и жил в Карачи, потом его семья переехала в Шакаргара.
Начальное образование он получил в Лахоре. Он учился в медицинском колледже Лахора и получил сначала степень бакалавра, а потом магистра медицины. Кроме этого, он окончил еще несколько курсов. В течение 15 лет он работал в государственной больнице города Касур. До своего мученичества он работал в Мео Хоспитал в Лахоре. И у него была также своя клиника в Касуре. Ему было 57 лет, и он испил чашу мученичества в мечети Даруль-Зикр. Он сидел в главном зале мечети слева от михраба, когда террористы бросили гранату, и он получил осколочные ранения и стал мучеником. Его жена за несколько дней до его мученичества видела во сне на небе очень красивый дом, и он находился в этом доме. Во втором сне она видела, что происходит землетрясение и сильная буря, и все вещи трясутся, а она бегает и не может найти его. Члены его семьи рассказывают, что он был очень хорошим человеком, никогда никому не говорил ни одного плохого слова. Он очень любил своих детей, и особенно дочерей. Он был очень внимателен к больным людям и выражал им свое сочувствие. Когда хозяин дома, в котором он жил, который не является мусульманином Ахмади, узнал о его мученичестве, он очень сильно расстроился. У него закружилась голова, и он упал. Есть много таких людей с чистой душой. В течение 6 лет, которые доктор Тарик Башир Сахиб, мученик, жил в его доме, он всегда сам приносил деньги за аренду в дом хозяина. Ни разу не было так, чтобы хозяину пришлось прийти за деньгами самому. Он с большой любовью читал книги обетованного Мессии, мир ему. Он регулярно делал пожертвования и сказал своей жене, чтобы она откладывала часть денег на помощь бедным. Он регулярно слушал мои проповеди, говорит пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад. Один из сыновей мученика имеет степень бакалавра медицины и хирургии, и он получил ранение во время этого теракта. Пусть Всевышний Аллах исцелит всех раненых и даст им полное и быстрое исцеление. Имя следующего мученика — уважаемый Аршад Махмуд Бат Сахиб, сын уважаемого Махмуд Ахмад Бат Сахиба. Прадедушка мученика, уважаемый Абдулла Бат Сахиб, первым в их семье принял Ахмадият, и он жил в городе Расрур, округа Сиалкот. Прадедушка мученика по материнской линии, Хазрат Джан Мухаммад Сахиб, да будет доволен им Аллах, родом из города Даска, был сподвижником обетованного Мессии, мир ему. Его отец служил в военно-воздушных силах Пакистана. Он служил на разных должностях. Мученик родился и жил в Лахоре. Он был специалистом по компьютерным технологиям. Он стал мучеником в возрасте 48 лет и служил общине на должности заместителя организации Маджлис Ансурулла и секретарем Тахрики Джадид. Он испил чашу мученичества в мечети Байтуль-Нур. В тот день он очень быстро собрался на пятничную молитву. Обычно его провожал на молитву его брат, потому что одна его нога была парализована из-за перенесенного полиомиелита. Если его брат опаздывал, то он сам ездил в мечеть на машине. В него попало 3 пули террористов, и он стал мучеником. Члены его семьи рассказывают, что он регулярно читал 5-кратный намаз, читал ежедневно вслух священный Коран. Несмотря на то, что он был инвалидом, он сам делал все свои дела. Он горячо любил Ахмадийский халифат и по мере своих возможностей делал финансовые пожертвования. Он прочитал много книг общины и постоянно обращался с мольбами ко Всевышнему Аллаху. Пусть Аллах возвысит его степенями в раю. Имя следующего мученика — уважаемый Мухаммад Хусейн Махли Сахиб, сын уважаемого Ибрагима Сахиба. Мученик был родом из поселка Гатиалиян, округа Сиалкот. Его отец первым в их семье дал обет верности и вошел в лон Ахмадията. Мученик некоторое время жил в провинции Синд. Последние 34 года своей жизни он жил в Лахоре. Он был учителем в Ахмадийской школе. Он стал мучеником в возрасте 68 лет. Он испил чашу мученичества в мечети Байтуль-Нур в Мотлтаун. Он похоронен в Ханду Ганджар, округа Лахор. В тот день он выехал из дома в мечеть на велосипеде и сидел в первом ряду главного зала мечети. Пули террористов попали ему в руки и в живот. Он получил очень тяжелые ранения. Его отвезли в Мео Хоспитал, и он стал мучеником во время операции. Его близкие рассказывают, что он регулярно читал 5-кратный намаз и молитву Тахаджуд. Он активно участвовал во всех добрых делах. По профессии он был электриком. Он бесплатно помогал бедным людям. Он следил за мечетью своего квартала. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Имя следующего мученика — уважаемый Мирза Мухаммад Амин Сахиб, сын уважаемого Хаджи Абдуль Карима Сахиба. Отец мученика был родом из Джамму-Кашмир.
Он первым в их семье дал обет верности и вошел в лоно Ахмадията в 1952 году. После того, как был принят баят отца, Мирза Мухаммад Амин Сахиб тоже дал обет верности. Он стал мучеником в возрасте 70 лет. Он испил чашу мученичества в мечети Даруль-Зикр. Он часто совершал пятничную молитву в этой мечети. Он сидел в первом ряду и получил очень тяжелые ранения от пуль и осколков гранаты. 3 дня он находился в больнице и стал мучеником 31 мая в больнице. За 2 дня до теракта, когда он спал, он неожиданно встал и, подняв вверх руки, громко сказал: «Аллах велик». Он был вежливым и очень общительным человеком. Он всегда активно участвовал во всех делах общины. Он получил много призов на различных конкурсах общины. Имя следующего мученика — уважаемый Малик Зубейр Ахмад Сахиб, сын уважаемого Малик Абдурашида Сахиба. Мученик был родом из округа Фейзалабад. Его дедушка по отцу, уважаемый Малик Абдул Маджид хан, принял Ахмадият в период обетованного Мессии, мир ему. Но он не смог встретиться с обетованным Мессией, мир ему. Мученик работал в энергетической службе Фейзалабада. За месяц до того, как произошло нападение террористов, он вышел на пенсию и переехал в Лахор. Отец мученика принимал активное участие в строительстве мечети в Фейзалабаде. Когда мученик переехал в Лахор, он читал пятничный намаз в различных мечетях города. Но когда он увидел мечеть Байтуль-Нур в Модл-Таун, он очень обрадовался тому, что в ней собирается много мусульман Ахмади, и он сказал своему сыну, чтобы он приводил его на молитву в эту мечеть. Он стал мучеником в возрасте 61 года в мечети Байтуль-Нур. Мученик сидел в главном зале мечети, а его сын в другом зале. Когда террористы начали стрелять, его сын начал искать его. Когда он увидел сына, он сказал ему: «Что ты бегаешь? Если что случится, то мы станем мучениками. Мы станем мучениками вместе с нашими братьями». В это время пуля попала ему в область сердца. Его отвезли в больницу, и там он стал мучеником. Его близкие рассказывают, что он регулярно читал пятикратную молитву и молитву Тахаджуд, и часто смотрел спутниковый канал МТА. Он часто говорил, что если он из-за усталости не мог проснуться на молитву Тахаджуд, то кто-то словно заставлял его встать на эту молитву. Он настолько привык читать Тахаджуд, что читал эту молитву постоянно. Когда его сын купил машину, он сказал ему, что не надо устанавливать в машине радио, магнитофон или DVD-плеер. Вместо этого он посоветовал ему читать «Субхан Аллах» и «Дуруд Шариф». Младший брат мученика рассказал, что когда они в детстве ходили с ним по пешеходной дорожке, то он говорил ему на этой части дорожки читать «Дуруд Шариф», на этой части дорожки читать такую-то молитву, а на третьей ее части такую-то молитву. Когда они купили машину, его сын сказал, что хочет застраховать ее, но мученик сказал ему: «Хорошо, застрахуй машину». Но страховая компания слаба по сравнению с Аллахом. Поэтому каждый месяц делай пожертвования за свою машину, потому что Аллах самый лучший хранитель. И его сын последовал его совету. Мученик был хорошим боксером, и он выиграл много призов. Имя следующего мученика — уважаемый Чодри Мухаммад Наваз Сахиб, сын уважаемого Гулама Расула Сахиба Джаджа. Предки покойного мученика были родом из Мунча Джаджа, округа Сиалкот. Муж его тети, Хазрат Чодри Гулам Ахмад Мухар Сахиб, да будет доволен им Аллах, его отец Хазрат Чодри Шах Мухаммад Мухар Сахиб, да будет доволен им Аллах, были родом из Чандерки, Монголия, округа Наравал, и они оба были сподвижниками обетованного Мессии, мир ему. Отец мученика и его старший брат приняли Ахмадият в период божественного реформатора. Перед тем, как принять Ахмадият, они организовали дискуссию между богословами и миссионерами Ахмадийской общины, и после этой дискуссии они приняли Ахмадият. После получения степени бакалавра искусств, мученик стал работать в области образования. В 1991 году он вышел на пенсию, будучи директором государственной средней школы в Кашмире. В 1992 году он переехал в Лахор и служил общине своего квартала бухгалтером. Он стал мучеником в возрасте 80 лет. Он испил чашу мученичества в мечети Даруль-Зикр. Он очень любил мечеть Даруль-Зикр, потому что когда он учился в Лахоре, он принимал участие в ее строительстве, будучи волонтером.
В день своего мученичества он надел новую одежду и новую обувь. Он приехал в мечеть в 13 часов и стал мучеником от осколков гранаты, которую бросили террористы. За несколько месяцев до его мученичества его жена слышала голос: «Поздравляю, ваш муж жив». Его близкие рассказывают, что он был честным человеком, здоровым и очень энергичным. Он выглядел на 20 лет моложе своего возраста. Он был капитаном команды по спортивной гребле. Он владел несколькими языками, и кроме книг общины, он читал и другие религиозные книги. Имя следующего мученика — шейх Мубашир Ахмад Сахиб, сын уважаемого шейха Хамида Ахмада Сахиба. Предки покойного мученика были родом из Кадияна. После раздела страны на Индию и Пакистан они переехали в Рабу. Потом они переехали в Лахор и уже 35 лет жили в Лахоре. Дедушка мученика, уважаемый шейх Абдурахман Сахиб, дал обет верности во время второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. Бабушка мученика по маме, Хазрат Мехр Биби Сахиба, да будет доволен ею Аллах, была сподвижницей обетованного Мессии, мир ему. Он стал мучеником в возрасте 47 лет. Он испил чашу мученичества в мечети Байтуль-Нур в Модлтаун. Он сидел в третьем ряду второго зала мечети. Он пытался закрыть двери мечети, но пуля террориста попала в правую сторону его живота и прошла насквозь. После этого он был ранен также осколками гранаты, и у него из уха долгое время текла кровь. После того, как он был ранен, он пролежал 3 часа, держа руку на животе. И после этого он сам дошел до машины скорой помощи, прижав руку к животу. Но по дороге в больницу он стал мучеником. बाद में ग्रेनेड फटने से भी मजीद जख्मी हुए और कान से भी काफ़ी खून देर तक निकलता रहा। पेट पर हाथ रखकर 2-3 घंटे बावजूद उसके В этот день обстоятельства сложились так, что ему было трудно прийти на пятничную молитву, но Всевышний Аллах сделал так, чтобы он пришел на пятничную молитву в Байтуль-Нур и стал мучеником. Каждую пятницу он отвозил своего больного тестя на пятничную молитву. В этот день его тесть чувствовал себя плохо и сказал, что не поедет на молитву, и мученик поехал один. По пути в мечеть его машина сломалась, и он оставил ее в автомастерской. Потом он пошел на свою работу и провел какое-то время там, но не смог работать, поскольку отключили электричество. Он вышел из офиса и встретился со своим братом. Пока они разговаривали, электричество дали, но он не вернулся в свой офис, и они поехали в мечеть на пятничную молитву. Его жена рассказывает, что ее муж был примерным мужем. Они были женаты уже 20 лет, и он всегда заботился о ней, и у нее не было никаких причин для жалоб. Сестра его жены за несколько дней до его мученичества видела сон, в котором шейх Мубашир Ахмад Сахиб сидел в белой машине, которая поднималась на небо. Через 2 дня после его мученичества его дочь, Мария Мубашир, видела сон, в котором ее отец, стоя в двери, улыбался. Когда она спросила: «Разве вы живой?», он ответил: «У меня все в порядке, я с вами». Он был очень простым и сострадательным человеком. Он сочувствовал бедным людям и любил людей. Он уважал и детей, и стариков, и все любили его. Пусть Аллах возвысит всех этих мучеников в раю и охранит их, жен и детей. И пусть Аллах даст родителям мучеников стойкость, терпение и силы, чтобы они могли стойко пережить эту трагедию. И пусть Аллах укрепит веру потомков мучеников, чтобы они с терпением и стойкостью следовали вере. Пусть Аллах всегда охранит и убережет их. Аминь. और इनकी नस्लों के ईमानों को भी मजबूत रखे, सब्र और इस्तकामत से दीन पर ये सब कायम रहने वाले हों, आइंदा नस्लें भी। अल्लाह ताला हमेशा इन सबको अपनी हिफाजत और पनाह में रखे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر